Скажи себе, я на том месте, где я должен был быть. Скажи себе, я на том месте, где я должен был быть. Аллилуйя. Скажи себе, я на том месте, где я должен был быть. Спасибо тебе, Иисус. Аллилуйя. Хорошо. Я хочу чуть-чуть поделиться словом. Очень коротко. Это будет слово жизнь. Это будет слово воскресения. Это будет слово веры. Это будет слово чудес. Это будет слово знамения. Аминь. Аллилуйя. Чтобы Дух Святой возогрел нашу веру и понял всякое дарование, помазание, которое Иисус дал нам. Слушайте, Господь Иисус имеет ключи ада и смерти. Аминь. Церковь имеет ключи неба. Мы поменялись местами. Поэтому всякий, кого мы развяжем сегодня, он будет развязан. Если мы развяжем тебя сегодня здесь, то небо развяжет тебя. Всякий демон, который мы свяжем, ангел спустится и свяжет его. Потому что мы руководим Царство Божие. Иисус руководит смертью и адом. Поэтому Он держит ключи ада и смерти, а мы держим ключи земли и неба. Аминь. И что мы связаны на земле, будет связано где? Аллилуйя. Слава Господу. Слава Господу. Но прежде чем я поделюсь с вами слово веры и слово жизни, я хотел вернуться чуть-чуть назад, потому что это дело мы всего лишь продолжаем. И будем продолжать еще до вечера. Но это дело Бог начинал вечера. Да? Слава Господу. Две вещи мы сделаем очень быстро, а потом мы будем уже делиться словом и вернемся к поклонению и молитвам. Первый. Я хотел спросить, кто присутствовал на это служение вечера? Поднимите ваши руки, пожалуйста. Выше. Те, которые присутствовали вечера на служении. Слава Господу. То есть, чуть меньше половины пришли только сегодня. Мы приветствуем вас в присутствии Божьем. Соединяйтесь к тому, что Бог начал делать вечера. То есть поменялись, да? Некоторые не пришли. Но так и бывает. Они пошли засвидетельствовать в город. Хорошо. Из тех, которые были вечера, кого Господь вечера коснулся? Поднимите ваши руки. Слава Господу. А кого вечера Бог не просто коснулся, но Он конкретно освободил или исцелил вас от чего-то конкретного. Поднимите ваши руки. Еще выше. Слава Господу. Слава Господу. Слава Господу. Поднимите еще. Слава Господу. Слава Господу. Хорошо. Кто из тех, которые поднимают руку, имеет такое хорошее свидетельство? Поднимите ваши руки. Хорошее свидетельство. И вы хотели бы засвидетельствовать, чтобы через это свидетельство мы могли воздать Богу славу за все, что Он делал вчера. Или Он начал делать вчера. Потому что дела Божьи не всегда делаются мгновенно. Прикосновение Божье может произойти быстро, но выявление или проявление того, что Он Бог сделал в дух, в теле или в жизни, некоторые вещи порой требуют время, дни, недели. Поэтому мы не торопимся с выводами. Но всегда бывают первые плоды, да, которые можем смотреть и сказать, значит, Господь начал уже действовать. Кто хотел бы засвидетельствовать, пожалуйста, выходите сюда. Так, хорошо. Подождите. Поднимите руки, те, которые
получили конкретное исцеление, освобождение вечера. Мы не всех пригласим. Так, хорошо. Выходи, и здесь сестра тоже выходи. Вот, и еще наши братья вчера говорили, что вот, завтра, когда будет свидетельство, не забудьте обо мне, потому что я тоже хочу свидетельствовать. Да, будете, да? Ну, хорошо, ну, тогда мы вас позовем потом. Мы начнем отсюда. Расскажите, пожалуйста, что с вами было, и как Господь вас коснулся, и что стало с вами, который доказывает, что вы от чего-то исцелились или освободились. Включен. Я вчера получила освобождение, слава Господу. И я это почувствовала, что вот эта связанность и скованность, она ушла. И Бог сегодня начал работать со мной с самого первого минуты. Слава Господу. А чего вы освободились? Почему вы думаете, что вы освободились? А чего вы освободились? Освободилась, ну вот... Что вас мучили до этого? Мучила. Вот как связанная чем-то была. Вот у меня пошли депрессии, безденежье, безработа, вот это все. И был дух как-то в немощи даже в какой-то. И когда я вчера молилась, я плакала с самого начала. Бог касался меня так. И когда уже вот Надежда начала за меня молиться, я получила освобождение. И сегодня, не после этого, вы начали чувствовать изменения, да? Ну да, мне легче стало намного. И слава Богу. Слава Господу. Слава Господу. Слава Господу. Что было и что стало? Слава Богу. Я хочу засвидетельствовать, что Господь уже от многого меня освободил и от многого меня исцелил. Но вчера очередной злой дух оставил меня. И я очень благодарна Господу. Потому что многие годы это зло сидело внутри меня. Это был гнев, это была ненависть, это была злость. Но слава Богу, что Господь как бы контролировал это духом своим. Но я чувствовала, что это внутри меня, и оно меня разрушает просто. И вчера этот дух оставил меня. И я благодарю Господа за то, что очередная комната в моем духовном доме освободилась от этой нечисти. Аминь. Я очень благодарна Господу. Слава Спасибо. Господу. Слава Господу. Слава Господу. Что с вами было? Что Господь сделал с вами? Неделю назад мне поставили врачи диагноз саркома. Во вторник я ложусь на операцию, но все дело в том было, что у меня нога была как скована уже неделю, я не могла ходить. Я вчера сюда пришла на костылях. За меня молились братья и сестры, помолились и все. Сегодня утром я встала и сказала: Господь, я вчера взяла с престола славы Твоей свое исцеление, исцели. Я не могу больше ходить на костылях. Сегодня я пойду своими ногами, я буду славить Тебя. У меня не было силы в ноге, я ее тягала руками, вот так, я поднимала, у меня была жуткая боль, я не могла на нее наступить. Когда я утром сегодня так сказала, и мне пришло откровение, когда Иисус исцелял, за ним ходили толпы людей. Там не написано было, верующие они или неверующие, но он брал их и исцелял. Я говорю: Господь, ну может моей веры не хватает, но исцели меня. Я почувствовала силу в ноге. Я сейчас ее поднимаю, у меня нету боли в колене вообще. Слава Иисусу! И сегодня я пришла без костылей. Я бегала по дому, муж говорил утром сегодня еще: ты на служение не пойдешь, ты пойдешь, мы вызовем скорую. Я без уколов, я не могла, она у меня болела сильно. Мы постоянно кололи кетанол через каждые 2-3 часа. Сегодня мы не укололи. Не потому что я проявила силу боли, нет, у меня просто ушла боль. Это действительно Божье чудо, и я верю, что Господь, что врачи по поводу саркомы тоже ошибутся диагнозом. Я верю в это. Слава Богу. Потому что нога исцелена, у меня не было силы, а сейчас это действительно Божье чудо. Слава Господу. Понимаете? Стой здесь, пожалуйста. Есть вещи, которые бывают очень серьезны в жизни. Вот. Когда, например, наша сестра говорит о том, что поставил такой диагноз, вот к кому ты не обратился и кому ты не советовался, все
тебя просто расстроит. Потому что сказал, все скажут, чем это заканчивается. Но то, что они скажут, чем заканчивается, мы должны понимать. Это измерение людей. Есть измерение Бога, который совершенно другой. Поверни сюда. Подними свои руки. Поднимите ваши руки и направите руки к ней. Мы верим, поскольку Бог прикоснулся ее вчера, и нога уже работает, значит, это помазание пошло. Она будет атаковать место за местами, кость за костями, клетка за клетками, и каждой части крови, и это будет идти. Это может уже закончилось. Это может будет продолжаться идти. Это может закончиться. Но это заболевание мы проклинаем, да сдохнет навсегда во имя Иисуса. Принеси ваши руки сюда, чтобы дьявол был посрамлен. Спасибо тебе, Иисус. Спасибо тебе, Господь. Идите сюда. Идите сюда. Сделайте вот так. Теперь левое, правое. Теперь идите туда. Побежите. Аллилуйя! Тебе надо просто сохранить ту веру, которую ты уже получил. Ибо вера от Него исцелила тебя. Иди с миром и сохрани эту веру. Только не забывай пребывать в церкви. Любой церковь, которую Бог положит тебе на сердце, но это должна быть церковь живая, где Бог творит чудеса. Аминь. И злой дух посрамлен. Слава Иисусу! Приветствую вас, избранные. Вы любите Господа, а Он еще больше любит вас. Вы знаете, много лет назад, когда я пришел в Вифанию, церковь нашу краснодарскую, на одном из служений первых я был очень сильно покалечен. Аварии, не буду углубляться, там, в общем, у меня была 4-я степень деформации грудной клетки. Как будто танк переехал. Такое состояние было, что просто я медленно умирал. Виду не подавал, но пока еще молодой был, еще как-то там спорт поддерживал. А с годами все хуже и хуже. И пришел момент, что уже мне ничего не помогало. Я понял, только Бог меня может спасти. Я пришел в церковь, покаялся, принял крещение. И в одно из первых служений я провозгласил: Господи, я верю, что Ты меня исцелишь. Я вот хочу вас ободрить тех, кто сейчас не получил исцеления. Или им кажется, что они не получили. Или кажется, сомневаются. Я вам говорю, я ждал своего 18 с лишним лет, почти 19 лет. И вот на одном из служений Надежды Александровны, у нас там такие проходили специальные, да, я получил исцеление. Меня Господь просто раздул, как мячик. Я повис в воздухе на пальчиках. Вот, представляете? Я все думал, как это может быть? Врачи просто меня уже, собственно, похоронили. Они думали, что я умру. Мне на инвалидности в справке это написали: заболевание всего организма. То есть я уже должен был просто умереть. Но Господь, аллилуйя, слава Ему. Вы понимаете? Это Он сотворил такое, во что вообще трудно было поверить. Я когда пришел потом к хирургу, вернее, на рентген, и проверил снимки те и сделал новые.
И все померили, рассмотрели. И вот все, что Надежда Александровна говорит, ростом выше стал на 6 сантиметров, вытянулся позвоночник, ребра на место стали. И вот этот процесс продолжается до сих пор. Но уже совершенно я ощущаю себя по-другому, я каждым днем, мне кажется, молодею. Да, я могу бегать. Вчера танцевал, как видите. А было несколько лет назад, и вообще подвигом для меня было сходить за хлебом, спуститься возле дома в ларек. Я сначала ходил на костылях, потом с палочкой. И, в общем, мучился, виду не подавал, неудобно, вроде бывший спортсмен, там, знаете, ходить, плакаться не хотелось. Но то, что сделал Бог для меня, это невероятно просто. И только Он может такое делать. Только Иисус, слава Ему, слава. Я вас прошу, искренне все это верьте. Доверьтесь, как дети, матери, отцу своему. Вспомните в детстве, как вы доверялись, когда папа подкидывал и ловил. Вот такое состояние, когда приходит, вот полное сокрушение, понимание, что ты без Бога ничего не можешь. И когда ты верен Ему, а Он верен вам всегда и во всем, и Слову Своему верен, будет вам то, что вы просите. Аллилуйя. Во имя Иисуса Христа. Я благословляю вас. Слава Господу. Рукоплещи, Господь, воскликну. Иисус Господь. Аллилуйя. Я хотел бы, поскольку здесь есть разные люди, есть лица, которые, может быть, мы не были знакомы и не виделись еще, есть еще одна весть. Конечно, Господь Иисус делает и будет делать. Чем больше мы будем учиться веровать и доверять Ему, чем больше Он будет делать то, что вы видите. Наша молитва, как служители в этом городе и этой стране, чтобы дела Иисуса Христа, решения, конкретные решения, где требуется жизнь вместо смерти, чтобы эти дела умножались в России. Церковь должна быть озабочена этим, молиться, верить и ожидать, потому что Бог верен. Но Господь Иисус и искание наше не связано только с этим, но и связан с вечной жизнью в Царстве Божьем. Итак, вечная жизнь в Царстве Божьем не просто исцеление нашего тела или нашей души, но это спасение нашего духа прежде всего. Поэтому в Библии, это каноническая Библия, которую все христиане читают. Будь то католики, будь то православные, будь то протестанты, вероевангельской церкви, или все, которые хотели бы узнать учение Божие через Иисуса Христа, распятого и воскресшего. Это единственная каноническая Библия. Когда вы читаете Библию, вы там найдете разные маленькие книги. В одной книге, которая называется книга Деяний апостолов, там, если вы откроете 10 главу, вы увидите, там есть не просто рассказ, но повествование об одном человеке. В Библии, в Деяниях апостолов 10 главу, написано, что его звали Корнилий. Написано, что этот человек был богобоязен, он творил много милостыни, и он много молился и постился. Библия не открывает нам, о чем он молился и постился. Но Библия говорит, как бы с похвалой, что он много творил милостыни и много молился и постился годы и годы. Однажды, когда он опять постился и молился в доме своем, вдруг появился ему ангел. Чудо Божие, которое ты ожидаешь, придет к тебе вдруг. Скажи вдруг. Он не ждал это, он не гадал это. Вдруг пришел ангел. И ангел сказал: Корнилий, молитвы твои
и милостины твои пришли на память у Бога. Всякая молитва, которую ты совершаешь от всего сердца, есть кто-то, кто их слышит. Всякое даяние и милостыние, которое ты совершаешь где-то, даже ночью в тайне, есть кто-то, кто это видит. Ангел пришел и сказал: Бог послал меня сказать тебе, Корнилий, что милостины твои и молитвы твои, добрые дела твои и посты твои, все, что ты просил молитвы, все это, все эти годы накопилось и пришли перед Богом. Твои молитвы, однажды они восстанут перед Богом. Все, что ты творил и никому не говорил, однажды это все заговорит с Богом. И ангел пришел и сказал Корнилию об этом. Потом сказал: ну теперь смотри, это все сделано, все хорошо, но есть одна вещь, которая тебе не достает. Он сказал: возьми людей, пошли их в Юпи, маленький такой город были, деревни, и там в эти дни остановился евангелист, человек Божий, Надежда. Скажи слава Иисусу! Аллилуйя! Итак, позовите его, человек Божий. Его зовут Петр. Когда Петр придет, он расскажет тебе слово. И через это слово, когда ты примешь, услышишь и примешь это слово, тогда ты спасешься и весь дом твой. Аллилуйя. Спасибо тебе. Спасибо тебе, Господь. Смотрите. И Корнилий послал людей и позвали Божьего евангелиста Надежду. И когда Петр пришел туда, он начал рассказывать ему о Христе. И когда Петр рассказал ему о Христе, в Деяниях апостолов написано, из всего, что рассказывал Петр, он сказал: был Иисус Христос, который был силен словом и делом, который исцелял людей, освобождал людей, воскрешал мертвых. Когда Корнилий услышал слово об Иисусе, потому что он не знал Иисуса, а если он знал, слышал, то он не очень понимал, что это за личность, что это единственная личность, единственный посредник между небом и землей, между Богом и творением, между Всевышним и человеком, который способен спасти людей. Итак, Иисус Христос – это единственный посредник. Это не Будда, это не Мухаммед, это даже не другие святые, только Иисус – посредник. И когда Петр рассказал Корнилию об Иисусе, он услышал весь об Иисусе, веровал в этом. И Бог засвидетельствовал, что он со своим домом теперь спасены. Слушайте меня, пожалуйста. Бог может исцелять нас, даже воскрешать нас мертвых. И много чего делать верующим и неверующим, хорошим. Это все должно быть и будет. Но есть другие вещи, которые идут параллельно с этим. Это спасение. Это означает, что мы становимся детьми Божьими. Спасение. Корнилий, о котором я читал, о котором я цитировал, там написано, что он много молился, постился и много добрых дел творил. Но когда ангел пришел, хотя и он поощрял его сказать, все это правильно, пришло на память у Бога, но пошли людей, чтобы они позвали Петра. Когда Петр придет, он расскажет тебе весть. Именно через эту весть ты спасешься
Это означает, несмотря на то, что он имел опыт поститься много молиться и творит много добрые дела, несмотря на все это, он не был спасенный. Пусть нас никто на этой земле не обманет. Пусть тебя на этой земле никто не обманет. Пожалуйста, сохрани свою душу. Добрые дела не спасают. Они нужны. Молитвы, само собой, не спасают. Они нужны. 40-дневный пост сам по себе не спасает. Он не нужен. Но не спасает. Ангел сказал, если это был человек, может быть, я усомнился бы. Если это был какой-то липый ангел, я бы тоже усомнился. Там был ангел, пришедший с неба от Бога. Вдруг спустился в дом Корнилия и сказал, молодец, Корнилий. Бог сказал, что все, что ты делал все эти годы, ты молился, добрые дела делал, раздавали деньги и торты. Все это правильно. Все пришло на... Бог вспомнил об этом. Но ты не спасен. Это означает, послушай меня, пожалуйста, если Корнилий, творя добрые дела, молясь и пасясь, если он умер в таком состоянии, он бы пошел в ад, горели бы в аду, несмотря на многие добрые дела, которые совершал. Почему я так говорю? Потому что Библия говорит, сам Бог говорит, что только когда Петр расскажет тебе о Христе, и ты уверуешь в Иисуса, только тогда ты, если так написано, означает, до этого он не был спасенный. Логика очень простая. Тут даже маленький ребенок, третий год, поймет это. Если сказать, что это будет с тобой, значит, это до этого не было. Ты спасешься, значит, до этого он не был. Если есть люди здесь, неважно, откуда ты и как ты жил и живешь все эти годы. Может быть, ты куда-то ходишь там, свечи или как там называется, благоухание приносишь через у алтаря какие-то храмы, какие-то иконы. Это, может быть, все тебя вдохновляет, поддерживает. Но, если ты уверишь в Иисуса, чтобы Он дал тебе спасение и прощение грехов, как бы ты ни выучили все молитвы на Иисус библейский, все псалтиры, даже 91, на Аспида, Василиса буду, это все не спасет. Это может поддерживать тебя сейчас. Но когда время придет, когда Бог будет судить небо и землю, это не спасет. Поэтому, если ты здесь находишься, ты никогда не принимала и не уверовала в Иисуса. Что это значит? Кроме всех добрых дел, которые делал Корнилий, Петр пришел, он рассказал ему об Иисусе и о том, что Иисус сделал на Голгофском кресте. Когда они услышали это, исповедовали Иисуса, приняли его всем сердцем, этот человек получил спасение. Если ты еще не спасен, мы здесь сегодня, чтобы помочь тебе. Ты получишь, конечно, чудеса исцеления. Даже если не уверишь в Иисуса, пока ты находишься в этом зале, ты будешь силен. Но в чем пользу? Если ты будешь даже 120 лет жить без приступов и болезней, но после этого ты пойдешь в ад, в чем тогда пользу? Ты скажешь, а что мне делать, чтобы спастись? Очень просто. Я расскажу тебе коротко об Иисусе, и ты примешь эту весть всем сердцем своим, и ты поверишь просто в это. Нам не надо ничего будет доказывать. Когда ты это сделаешь, Бог видит твое сердце. Он запишет твое имя в книгу жизни, и Он даст тебе спасение. Живешь ли мы или умираем, всегда теперь будем Господни. Аминь. Если человек здесь, который хочет принять Иисуса, чтобы спастись, если есть такой человек, я очень просил бы тебя, чтобы ты не стеснялся. Не говорил, вот на меня посмотрят, все подумают, что я самый крутой грешник. Мне стыдно. Это не время выглядеть крутыми грешниками или праведниками. Это время спасения.
Это время спасения. От тебя ничего не требуется. Ни деньги, ни чтобы ты вышел сюда, как бы опозорить тебя. Ничего не требуется. Дай мне только знак маленький, чтобы я знал, что твое сердце расположено. Отсюда же я подскажу тебе молитвенные слова, через которые Иисус войдет в твое сердце. От сегодняшнего дня я даю 1000% гарантию, что твое имя будет записано в книге жизни, и ты будешь спасен. И однажды, когда твоя жизнь пойдет к концу, ты не пойдешь в ад. Ты будешь вечно с Иисусом. Тот Иисус, о котором я говорю, ты его увидишь тогда. И он заговорит с тобой обо мне. Ты скажешь, был у меня слуга в Ростове, и он тебе сказал это слово, и ты принял, молодец. Поэтому ты сегодня со мной. Ты вспомнишь обо мне в тот день. Но этот день не скоро. Это будет потом. Поэтому пока мы здесь на земле, я хочу тебе помочь. Есть ли человек здесь, который хочет принять Иисуса, чтобы спастись? Нелепо было бы находиться в такой присутствии Божьей, где вы видите, как Бог совершает такие чудеса, и при том уйти отсюда не спасенные. Это нелепо, это не должно быть так. Насчет исцеления не заботься. Уже дан. Насчет проклятия, которые тебя мучили все эти годы, не заботься. Потому что сделан будет сегодня. Спасение. Если есть такой человек, не стесняйся. Подними свою руку, чтобы я увидел, что ты хочешь принять спасение. Там, где ты сидишь, дай мне знак. Я подскажу тебе эту молитву веры. Есть такой человек? Все спасены? Есть. Есть. Есть еще кто-то? Все спасены. Понимаете? Человек на земле должен быть уверен, спасен ли он или нет. Есть такая теория, которая говорит, в церквах какие-то, между прочим, что мы не знаем, кто пойдет в небо, а кто нет. Может быть, кому-то повезет, а кому-то нет. Нету такого. Человек живет еще на земле, должен быть уверен, знать. Бог хочет быть предсказуемым. Где мы будем? В ад или на небо? Бог сделал так, чтобы это было предсказуемо для нас. Не гадать, а знать, что я иду туда или туда. Как ты уже знать, когда сегодня ты принимаешь Иисуса Христа, о котором я говорю? Это гарант. Поэтому, если есть такой человек, пожалуйста, подними руку, я помолюсь вместе с тобой. Только один человек. Хорошо. Если кто-то стесняется, поднимает руку, потому что ты очень уважаемый человек, ты считаешь, что, не обязательно. Пожалуйста, закрой свои глаза там, где ты сидишь, и помолись вместе со мной. Это означает, я буду говорить эти молитвенные слова, я буду подсказывать тебе. Пожалуйста, слушай меня, пропускай эти слова через твое сердце и говори им невидимому Богу, который здесь, устами своими. Хорошо? Итак, и женщина, которая поднимала руку, и те, которые стесняются, помолитесь вместе со мной. Скажи так: мой Создатель, я слышал об Иисусе Христе. Я верю, что ты посылал его для моего спасения тоже. Иисус Христос, я верю, что ты пришел на эту землю, чтобы спасти всех нас, и меня тоже. Я знаю, что ты умер на Голгофе. Ты пролил свою кровь за нас, и ты был погребен. И я также знаю, что на третий день ты воскрес. И ты сейчас на небе.
я исповедую тебя своим Господом. Я исповедую тебя Сыном Божиим. И я прошу тебя. Пожалуйста, Господь Иисус, прости все мои грехи. Омой меня Твоей драгоценной кровью. Запиши мое имя в книгу жизни. Дай мне родиться свыше. Я принимаю свое спасение. Спасибо тебе, Господь Иисус. Спасибо тебе, мой Создатель. Я благодарю тебя, что ты принимаешь меня через Иисуса Христа, твоего Сына. Я помолился перед Богом, и я верю, что Иисус теперь в моем сердце, и я спасен. Господь Иисус, войди в мое сердце, и я отдаю свою жизнь в Твои руки. Спасибо Тебе за все. Аминь. Слава Господу. Слава Господу. Кто сейчас вместе со мной помолился этой молитвой? 1, 2. Хорошо. 3. Хорошо. Те, которые рядом там, которые сидят рядом, которые верующие, да, подайте им руку поширения, поприветствуйте их, скажите им: молодцы, ты правильно сделал. Ты правильно сделал. Слава Господу. Слава Господу. Так, хорошо. Кто совершил эту молитву вместе со мной сейчас? Еще раз поднимите руку. Нелли, пожалуйста, иди к той сестре, которая там в конце. Иди к той сестре, которая здесь. Так, кто еще совершил эту молитву? Хорошо. Так, вы узнали, как их зовут. Давайте помолитесь за них сейчас. Давайте помолимся за них все вместе. Мы помолимся за людей, которые сейчас принимали Христа. А если кто-то застеснялся, войдите тоже в поток этой молитвы. Отец Небесный, Ты сказал, кто призовет имя Господне, спасется. Они не только услышали от Сына Твоем, но они призывали имя Господа. Мы помогли им помолиться молитва веры и молитва спасения. Потому и мы верим по Слову Твоему, что Ты услышали их. Поэтому мы молимся за них, чтобы Ты изменил их жизни от сегодняшнего дня. Пусть все, что пришло от лукавого, которые преследовали их эти годы, будут разрушены. Господь, чтобы от сегодняшнего дня Ты начал проявлять им любовь Отца. Пусть они начнут понимать и видеть в практике жизни, что теперь у них есть Бог, и теперь у них есть Небесный Отец, который будет заботиться о них, который будет ограждать их, благословлять их, защищать их, и который будет носить их во имя Иисуса. Мы благословляем их, мы благословляем вас, сестры, во имя Иисуса. Аминь. Слава Господу. Аллилуйя. Хорошо. Я хочу чуть-чуть поговорить, еще поделиться с вами словом. Это уже слово не только тем, кто должен спастись. Все уже спасены. Наша душа спокойна. Относительно. Потому что там за стеной еще миллионы не спасены. Их тоже вам надо идти помочь. Я хочу прочитать некоторые вещи и передать вам сильное слово. Слово веры, которое сможет использовать не только здесь, но куда бы мы ни шли. Аминь. Аллилуйя. Однажды в каноническом писании написано, когда мы читаем Евангелие от Иоанна,
3 глава. Когда мы читаем 3 главу, с 10-11 стиха. «Истина, истина говорю вам, говорит Господь Иисус. Истина, истина говорю тебе. Мы говорим о том, что мы знаем, и свидетельствуем о том, что мы видели. А вы свидетельства нашего не принимаете». Сегодня вы сможете, уходя отсюда, сказать: люди, то, что я вам говорю, это не ложное свидетельство, потому что я это видел, и я это знаю. Истинный свидетель – это тот, кто видел, там Иисус сказал, о том, что мы знаем, о том, что мы видели. Если я не видел, как люди исцеляются сверхъестественным образом, я бы не свидетельствовал в этом. Сегодня ты сможешь идти свидетельство, потому что ты это сегодня видел. Аминь. Мы должны свидетельствовать о том, что мы знаем и видели это прошло через практику нашей жизни. Аминь. Иисус сказал: я говорю вам о вещах, которые я видел сам и знаю. И дальше он говорит: но если я говорю тебе или говорю вам о земном, вы не верите. Как же вы поверите, когда я заговорю с вами о небесном? Вещи на земле двоякие. С одной стороны есть вещи земли, с другой стороны есть вещи неба. Есть вещи измерения земли, есть вещи измерения неба. Есть вещи измерения физики, материи. Есть вещи измерения духов. Есть вещи, которые мы можем осязать, видеть, трогать через свое тело и даже нюхать. А есть вещи, которые выше всякого органа наших чувств. Бог не попадает именно в русле наших органов чувств. Пока я говорю здесь, Дух Божий, Дух Иисуса Христа на этом месте, но ты не можешь нюхать его и трогать. Пока я говорю здесь, есть здесь ангелы исцеляющие и ангелы освобождающие. Ангелы церкви на этом месте, но ты не можешь нюхать их и трогать. Они попадают именно в измерение Духа. Но есть вещи, которые находятся в измерении физики, материи. И Иисус сказал: когда я говорю вам вещи земные, вы не понимаете. Как же вы сможете разуметь, когда я буду говорить с вами о вещах, которые находятся в измерении Духа? Церковь призвана открывать людям вещь, которая спрятана в измерении Духа, в измерении невидимого. Поэтому то исцеление, о чем мы говорим, это измерение невидимого. Я чувствую, что сегодня есть сильно помазание здесь на проблемы с костями. Это помазание, я понюхал это в духе с самого начала, когда мы начали поклоняться Господу. Это когда мы сейчас услышали свидетельство, я понял, я получил свидетельство, что это было высвобождено с вчерашнего дня. Поэтому сегодня твои зубы могут измениться. Аллилуйя. Сегодня даже форма черепа у тебя может измениться. Сегодня кости твои будут меняться. Иисус сказал: я говорю вам о вещах земных материи, вы не верите. Как же вы уверите? Как вы уверите, когда мы говорим вам о вещах возвышенных, которые возможно видеть и щупать? Как же вы поверите? Вера двоякая. Есть вера, которая сосредоточена на вещах земных. Земные вещи. Материи. Но есть вера, которая называется вера Божия, которая сфокусирована на измерении невидимого. Исцеление, освобождение, разрушение проклятия – это вещи неба. Но в свое время они стали вещами земли. Слушайте меня, пожалуйста. Поэтому исцеление – это чудеса земли. Поскольку это чудеса
измерение земли, это значит, мы можем взять их в любое время. Подождите, если в вашем районе открыли магазин, ну, например, пятерку, и там продают хлеб, когда магазин открытый, там хлеб есть, ты можешь идти туда и купить хлеб свободно, правда? Конечно. Но если этот магазин, пятерочка, находилась на небе, ты туда бы не попал. Или тебе надо было молиться, чтобы ангелы оттуда купили хлеб и принесли тебе. Видите? Потому что это другое измерение. Но есть измерение земли. И Иисус сказал, ну хорошо, сегодня я не буду делиться учением. Я сокращу это, чтобы повести глубже в направлении исцеления. В будущем я вернусь к этому. Смотрите, Иисус сказал, есть выше неба, есть выше земли. А потом он сказал, смотрите, как Моисей вознес змей в пустыне, так должно вознесено быть Сыну Человеческому. Он говорит о себе. Дабы всякий верующий в Него, скажи всякий, не погиб, но имел жизнь вечную. Аминь. Он говорит, когда я говорю вам вещи земли, вы не верите. Как же вы уверите, когда я буду говорить вам вещи неба, духа? Потом он начинает говорить об этих вещах. Двояко. Он говорит, как Моисей вознес змей. Моисей, физический человек, вознес змей, поставлен на знамя, физический змей. Он говорит, так и должно быть вознесено. Кто? Сыну Человеческому. И когда это произойдет, тогда выше неба, посредством креста Иисуса, спустится на землю и станут вещами земли. Иисус говорит, как Моисей вознес змей в пустыне. Что это за змей Моисей вознес? А где вообще в Библии написано? Вы Библию читаете? Числа 21 глава. Когда мы читаем с 6 стиха, там есть слова такие. И народ начал умирать от укуса змей. В пустыне, когда народ начал грешить, народ начал умирать, появились множество ядовитых змей, которые начали кусать людей, жалить людей, и люди массами начали умирать. Десятки умерли сегодня, 23 умерли послезавтра, 40 умерли послезавтра, 100 умерли. Они поняли, что что-то тут не то. Эти змеи, они инспирированы бесовскими силами. Они успевают кусать людей так много, быстро, что люди быстро умирают. И написано, и пришел народ к Моисею, и сказали, согрешили мы перед Господом. Пожалуйста, Моисей, помолись Господу, чтобы Он удалил от нас этих змей, которые убивают нас. И помолился Моисей о народе Богу, и Господь сказал, хорошо, вот что надо сделать. Сделай себе змея и поставь его как знамя. Сделай себе змей. Что это, с чего надо было сделать это змей? Медный. Это медный змей. То есть надо было взять медь, и это сплав, да, или сталь какой-то, и позвать мастеров, которые работают с этим, и посмотреть на живой змей, как выглядит, и сделали по прототипу змей с головой, с этим жалой. Понимаете, это по форме живого змея, но не очень живой, правда? Но со стали, металл сделан. И взяли это металл с формы змеи, поставили, там была маленькая гору, поднялись и сделали, и поставили там. Не живая вещь. Сталь, медь. Бог сказал, хорошо, ты сделал, хорошо. Теперь мы читаем, всякий раз,
Когда ядовитый змей укусит человека, и вы знаете, он умрет, берите его быстро, бегите с ним и поставите его перед этим медным змей. И этот человек будет сидеть там, валяться, и пусть он уставится на это медный змей. Когда этот человек будет уставляться, будет смотреть на этот змей, и все. И потом говорит: ой, я почувствовал голод, дайте мне покушать, ой, дайте мне попить, а сегодня вторник, надо идти на работу. И он пошел. То есть забыли, что он тоже был? Забыли, что он тоже был? Забыли, что он тоже был? Аллилуйя. Он даже не заметил, как это произойдет. Моисей сделал змей. Слушайте, Моисей не купил змей. Это не было змей, что он пошел, поймал их в лесу. Он взял медь, сталь, вот, сделал просто формой и поднял на знамя. Как это возможно? Вы шутите с Богом. Истинный, реальный живой змей. Укусили человека, укусил яд в тело человека, который убивает клетки в органы человека. И взяли этого человека, внутри действует яд. Это, какой змей вы знаете? Самый ядовитый. Гадюнаш. Гадюнаш. Гадюка. Это змей, название аспид. Аспид, да? Аспид. Я сегодня утром смотрю, что такое аспид. На аспида и Василиса будет. Аллилуйя. Аспид это самое ядовитое, это как кобра. И берут его бегом, переносят, где еще есть змей, но всего лишь формой. И стали, она не живая. И человек сидит, валяется, вот-вот умирает. И сказал: уставляйся. И он смотрит. Он смотрит. Ничего не делает. За него не молятся, на него не колдуют, его не массажируют. Ничего не делает. Он просто уставился. Подождите. Куда делся яд, который был в нем? Всякая раковая опухоль сегодня исчезнут. У нас есть лучше, чем медный змей. За него не молились. Никто не гадал над ним. Никто не колдовал там. Никакие листья папайя или бананы не мазали его. Просто он сидел там и уставился. Никто ничего не заметил. Но он заметил, что он может жить дальше. Куда яд делся? Яд – это физические, биологические вещи. Когда если понесли в больницу, они посмотрели, они увидели яд там. Куда яд делся? Куда вытащили яд с этой крови? Ты поищешь, никогда не найдешь. Потому что это медный змей вытянули яд из этого тела. Но когда смотрели на этого умирающего на медный змей, между этим человеком и этим железяки, ничего они не видели, ничего не происходит, все тихо. Потому что это происходит в невидимом, сверхъестественном. Братья и сестры, служение Богу – это сверхъестественная вещь. Исцеление, в котором мы нуждаемся, это сверхъестественно. Вы не пришли сюда в больнице человеческие, чтобы вас массажировали, потом говорят: как ты думаешь, теперь лучше, да, потопай, а еще болит, давайте еще второй раз массаж. Нету. Ты сидишь там, пока я говорю, что болезнь кости уходит, она уходит. Ты можешь это знать или не знать, это произойдет так. Откуда этот змей появился? Сделали? Иисус сказал. Почему Иисус об этом говорит? Иисус говорит об этом. Потому что это Старый Завет. В Старом Завете, как Божий евангелист говорил вчера, это была тень духовной реальности Нового Завета, в котором мы живем. Это были всего лишь прообразы. Это значит, что прообраз
Ядовитые змеи, которые кусали людей, это прообразы дьявола, которые сегодня сокрушают города, страны, континенты жизни людей всякого рода проклятием, демонами, зависимостью, смертями, всякого рода болезни, которые врачи не могут ничего делать, потому что все согрешили. Ядовитые змеи от бытия высвобождены. Но есть, у Бога всегда есть соответствие. У Бога есть всегда соответствие. Если эти люди начали умирать из-за змей, тогда у Бога есть уже другой змей, который победит этих змей. У Бога всегда есть соответствие. Если ты одержим каким-то духом нечистым, у нас есть другой дух, который победит твой дух. И змей, который Моисей выставил на знамя, это металлическая вещь. Но это был прообраз, который указывает на кого-то. На кого? На живой змей. Его зовут медный змей. Там медный змей, это была всего тень или прообраз будущего истинного змей. Это кто? Как его зовут? Как его зовут? Иисус Христос. Он есть истинный, который был выставлен на знамя. Это знамя как называется для нас сегодня? Крест. Поэтому он сказал, как Моисей вознес змей в пустыне. Вознес. Так и Сын тоже будет вознесен. И когда это произойдет, все, которые будут уставляться на меня, верить в меня, получат любое чудо. Оживет. Если даже принесет мертвый и откроем ему глаза, чтобы уставиться на Иисуса, он проснется. Потому что медный змей выкачивает всякий яд. Аминь. Всякая смерть будет взята. Всякая болезнь. Всякий медный змей выкачивает все. Если это чучело железное могло выкачивать яд кобры из тела человека, из крови, чем более истинный змей, который Иисус. Ты не имеешь права вернуться домой больным сегодня. Ты не имеешь права вернуться домой проклятым. Исключено. Потому что медный змей выкачит все из тебя. Все плохое он заберет с собою. Неверие говорит, не забирай, не забирай. А вере говорит, возьми все. Аллилуйя. Рукоплещи Господу Иисусу. Скажи, слава Иисусу Христу. Медный змей на знамя. Смотрите, кто-то говорит, а почему Иисус медный змей? Очень просто. Когда я заговорю с вами о змее, вы увидите, это идет издалека. Когда в книге Бытия, самая первая книга Бытия в Библии, Адам и Ева жили в саду Эдемском, кто искусили их? Змей. Как только они переступили черту из-за змей, поэтому дальше будете читать, как змей кусали людей в пустыне. Когда Бог призвал Моисея, чтобы идти, стать перед фараоном, который есть как прообраз сатаны, который связали людей всякими проблемами. Первое чудо, которое Моисей совершил перед фараоном, что это было? Он пустил змей. Бог использует змей. И когда маги и колдуны фараона сделали тоже, пустили тоже маленькие кобры, что там произошло? Змей Божий проглотил колдовские змеи. Что, Бог использовал ангела? Нет. Бог использовал Моисея, чтобы убить этих змей? Нет. Бог использует что? Самый большой змей, который съели тут же, проглотили всех других змей. Слушайте, сатана, как змей, может жалить людей в тело, перенося болезнь, перенося проблемы,
в отношения, в разум, повредив. Бог, когда Он выставляет как знамя змей, Он не жалит, Он съедает. Твой демон будет съеден сегодня Духом Святым. Да, твой опухоль будет съеден сегодня змеем Божьей. Змеи сатаны, они жалят и кусают. Но змей главный, у Бога только один змей. Главный змей Бога, она съедает, скажи съедает. Возложи руки на себя. Подними другую руку Богу, скажи: о Бог, я прошу Тебя, Ты как медный змей, съедай все, что не должно быть в моем теле. Я отрекаюсь от всякой болезни, всякой опухоль, всякой миомы, всякой фиброны, всякой проблемы. Съедай, проглоти все в моем теле. Во имя Иисуса я отрекаюсь от всякой болезни. Я отрекаюсь от всякой проблемы в моем теле, в моей душе, в мозгу, в сердце, во внутренних органах, в костях, в моем ДНК. Я отрекаюсь от всякой проблемы в крови моей. Во имя Иисуса. В моих хромосомах. Я отрекаюсь. Нет, змей. Я зову тебя. Съедай все. Съедай все. Проглоти всякое насаждение дьявольское в моем теле. О Иисус, проглоти, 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 проглоти. Змей искусил людей, повредил их и ввел их в территорию болезни, смерти и разрушения. Моисей, Бог дал жезл, который он бросил, сделался большой змей. Всякий колдовский змей он проглотил. Когда мы читаем дальше, то, что я читал, числа, 21 глава, когда змеи ядовито вышли, кусали людей, люди мигом умирали. Ни ангел пришел туда, ни возложение руки было. Моисей сказал, Бог сказал Моисею: сделай медный змей. Когда выставили знамя, люди, которые были ужалены, бежали, когда они уставлялись, исцелялись. Куда делся яд? Это медный змей. Выкачивали это из людей. Аллилуйя. Это сверхъестественное проявление силы. Когда вы читаете все Библии, вы увидите. И сестра сказала вчера, в Евангелии от Марка написано: верующие в меня, они будут брать змей. Аллилуйя. Если что-то с ядом они выпьют, медный змей, он будет выкачивать. Поэтому, если что смертоносное выпьют, они это не повредит. Когда вы читаете дальше, Иисус сказал: я видел сатану, павший с неба. Теперь все даю вам власть наступать на змей и на скорпионов. Вы заметите, вся Библия пропитана вести о змей. Потому что сам Иисус есть, как по тому образу, медный змей, который способен не жалить. Он не жалит. Он глотает все демоническое, все ядовитое, всякое насаждение дьявола. Мы проклинаем всякое семя дьявола в твоей крови. Всякий рака крови. Я проклинаю тебя, задохнет, засохнет во имя Иисуса. Спасибо тебе, Господь. Подними свои руки, молись. Подними свои руки, молись. Подними свои руки, молись. Сила Духа Святого. Подними свои руки, молись. Есть сила и помазание на этом месте. Иисус, медный змей, он выкачает из тебя
всякое насаждение дьявола, всякое заболевание крови, всякое заболевание в матке, всякое миома, всякая киста, сегодня медный змей съест все, проглотит, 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 проглотит. Всякая проблема, где бы ни было, в легких, Бог съест все. Однажды он сказал: теперь я выйду из себя, и я проглочу все. Всякое воспаление будет съедено сегодня медным змеем. Всякое проклятие будет съедено медным змеем. Какая бы ни была болезнь, какая бы ни была проблема в душе, какая бы ни была слабость или немощь, он съест это. Змей сатаны жалят, а медный змей глотает все, что дьявол насадил. Хорошо, сиди там. Спасибо тебе, Господь. Молись там, где ты сидишь. Я посылаю тебя слова жизни и слова веры. Ибо написано: и он посылал к ним слова, и исцелили их. Я посылаю к тебе слово исцеления, в котором есть мощь медной змеи Иисуса из Назарета, который был вознесен. Он сказал: все привлеку к себе. Не только людей, но все. Все. Он есть тот, кто может выкачать из тебя всякое насаждение дьявольское. А если чего-то не хватает, это место наполнено ангелами. Дух Святой, я прошу, чтобы ангелы начали проходить по рядам, чтобы менять то, что должно быть изменено. Я молюсь, я прошу, Отец, во имя Иисуса, пошли запчастей организма людей. Я молюсь, Господь, чтобы сейчас Ты посылал ангелов-хирургов, которые должны принести новые зубы, которые должны принести, Господь, новые волосы, которые должны принести новые легкие, новые кости, новые глаза, новые поджелудочные. Я молюсь, Отец, мы молимся, взываем к Тебе, ибо Ты сказал: воззови ко мне. Я отвечу и покажу великое недоступное. Мы просим, чтобы великое недоступное имели место сегодня. Заменяй кости людей, заменяй зубы людей, заменяй, Господь, груди людей, заменяй, Господь, сосуды людей, занимай, Господь. Господь, мы просим, пошли ангелы хирургов, пусть новые запчасти, запасные части человеческого тела, пусть новые колени придут к людям, новые почки, новые суставы, новые позвонки. Могущественное именем Иисуса. Освобождение начинается прямо сейчас. Я объявляю движение помазания, освобождение. Двигайся по всему залу. По всему залу. Освобождение. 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 Помазанное освобождение. Воинствующий дух. Воинствующие ангелы. Я высвобождаю служение воинствующих ангелов. Служение духов. Служение духов. Ангельские духи, которые борются за народ. За народ, который Иисус искупил кровью и потом. Ангелы, двигайтесь. Служите народу Божьему.
Это происходит по местам. Сейчас будет распространяться от одного до второго. Некоторые чувствуют, что вас окунули в огненное масло. Вас все будет гореть. Разные переживания, разные доказательства. Освобождение. Освобождение. Медный змей. Медный змей. Иисус Христос. И Он взял на себя наши грехи. Он взял на себя наши немощи. Он понес наши болезни. Он взял на себя наши клятвы. И Он понес наши проклятия. Он взял на себя наши боли. Он понес заболевание сердца. Он понес заболевание кишечника. Он удаляется с этим. Он выкачивает из тебя эти болезни. Потому что Он есть медный змей, который не жалит тебя, но глотает все, что дьявол успел насадить в тебе. Медный змей. Иисус возвышенный. Ты, дьявол, ты, который пустил разных змей в жизнь этой сестры, в жизнь этого человека, ты, дьявол, ты, который послал колдовство, ты, который послал змей по ночам, ты, который послал болезнь, ты, который насадил опухоль, ты, дьявол, мой брат видел тебя, когда ты падал с неба, как молния. Поэтому властью медного змея я иду против тебя, сатана. Отпусти народа Божьего сейчас же. Быстро. Отпусти каждое дитя Божьего, которое ты держишь. Твое время пришло к концу в жизни этого человека. Отпусти их. Могущественным именем Иисуса из Назарета. Могущественным именем Иисуса медного змея. Отпусти каждого. Отпусти их, ты, дьявол. Ты дух немощь. Ты дух болезнь, который мучает этого человека хроническими болезнями. Ты дух хроническое проклятие, наследственный дух, который принес болезнь от предков к этому человеку. Я беру власть над тобой прямо сейчас. Ты обязан покинуть их сейчас же. Вон отсюда. Прочь. За этот человек Иисус Христос заплатил своей драгоценной кровью. О Господь Иисус, Сын живого Бога, Ты, который заплатил за дух, душу и тело и судьбу, простери свою руку, как медный змей, проглоти все. Проглоти все. Есть сила и тишина здесь. Спасибо тебе, Господь. Исцеление, освобождение происходит. Я вижу в духе какой-то человек, который стоит рядом с одной женщиной и положил руку на грудь. И я вижу какое-то, как сердце. Рука положена на твое сердце. Я вижу это биение сердца.
Я вижу это биение сердца. У тебя была аритмия. Бог исцеляет тебя. Я вижу руку ангела на твое сердце. И сердце твое, ангелы работают над этим сердцем. Я вижу, как сердце становится розовой. Она оживляется. Пульс приходит в норму. Биение приходит в ритм. Сила Духа Святого на тебя сейчас. Заболевание сердца у кого-то уходит прямо сейчас. Во имя Иисуса из Назарета. Сила Духа Святого. Сила Духа Святого. Сила Духа Святого. Сила Духа Святого. Работа Божья началась. Работа Божья началась. Работа Божья началась. Медный змей вытаскивает все, что дьявол и мир насадили в тебе. Работа Божья началась. Я вижу у какого-то мужчины, у тебя простатит. Бог исцеляет тебя прямо сейчас. Я вижу какой-то у тебя опухоль там. Я вижу, какая рука положена ниже живота у тебя. Аллилуйя. Там есть закупорки, которые разбиваются. Сила Духа проходит через тебя. Будь исцелен. Я проклинаю эту болезнь. Могущественным именем Иисуса из Назарета. Я вижу другой женщины. У тебя проблема в груди. Не сердце, но именно груди. У тебя раньше выступали как гной из груди. И время от времени груди становятся как будто большие. И у тебя подозрение, что у тебя опухоль внутри. У тебя не рак, но у тебя опухоль. Бог исцеляет тебя. Сила Духа Святого приходит на твои груди. Будь исцелен во имя Иисуса. Могущественным именем Иисуса. Могущественным именем Иисуса. Я вижу ноздри у кого-то здесь. У кого-то есть полипы в дыхательном пути в образе ноздри. Именно внутри. Бог исцеляет тебя. Сила Духа Святого проходит через тебя сейчас. Будь исцелен во имя Иисуса. Я вижу щитовидка. У кого-то есть проблема с щитовидкой. Тебе говорили, что эта проблема может уйти только посредством операции. Я высвобождаю служение ангела-хирурга на тебя. Всякая болезнь связана именно с этим органом. Бог исцеляет тебя. Я вижу рука ангела на тебя сейчас. На твоей шее. Во имя Иисуса. Сила Духа Святого проходит. Всякий узел уходит оттуда. Я проклинаю всякое насаждение дьявола в этом месте. Во имя Иисуса. Щитовидка у кого-то исцеляется прямо сейчас. Сила Божья на тебя сейчас. С левой стороны от меня, там ряд, который там в конце, у кого-то есть постоянные головные боли. Бог исцеляет тебя прямо сейчас. У тебя проблема с сосудами в голове. Бог исцеляет тебя. Сила Духа проходит через тебя. Прими, будь исцелен. Могущественным именем Иисуса. Могущественным именем Иисуса. Это происходит везде. Это происходит везде. Полипы у кого-то ушло из ноздри, с дыхательной пути. Медный змей. Медный змей. Медный змей. Медный змей. Простирай свое сердце на Голгофский крест. Когда ты смотришь на Голгофский крест, ты видишь не змея, но ты видишь Иисуса, который избивали всю ночь, с которой разодрали одежды. Ты видишь тело Иисуса, который покрыты ранами. Глубокие раны. Ты видишь Господа Иисуса, который лежит на кресте.
и берут гвозди, и берут молоток, и ударивает по гвоздям. И он кричит: «А!» Одна рука пробита, вторая рука пробита, ноги пробиты. Ты видишь Господа Иисуса в теле человеческом, которое чувствительно к боли. Отдельно него терновый венец. Терни, которые собирали именно из леса. Отдельно терновый венец. Ты видишь злые люди, которые берут палки и ударивают по голове. И терни выпиваются до костей. Выпиваются кровоносные сосуды, лопаются. Кровь течет по всей лице, по всему лицу. Кровь течет с головы до ног. Ты видишь Господа Иисуса, который сдвигается. И подняли крест. И выбрали возвышенное место Голгоф. И установили там. И ты видишь, как он стенает. Он еле дышит. Слез нет у него, потому что высохли от боли. Слюны нет у него, потому что рот высох от боли, от крика и мучения. С головы до ног он истекает кровью. Глубокие раны. Глубокие раны. Ты видишь Господа Иисуса, который лежит на Голгофском кресте у древа. И взяли копье, пробили бок, и вышла кровь и вода. Ты видишь Господа Иисуса, который еле говорит: жажда. Никто не понимает, что он говорит. С последним воздыханием он говорит. И ты видишь Господа Иисуса, который все последними силами, он поднимает глаза в небо. Он говорит: it's done. Совершилось. It's done. Ты видишь Господа Иисуса. Это и есть смерть, не смей. Нет другого варианта. Ты обязан исцелиться сегодня. Нет другого варианта. Любой демон должен сдать позицию. Нет другого варианта. Потому что Иисус. Встаньте, пожалуйста. Потому что Иисус. Закрой свои глаза. Подними свои руки. О Иисус. О Иисус. О Иисус. Ты есть Царь царей. Ты Господь господствующий. О Иисус. Я проклинаю всякую болезнь. Я проклинаю прямо сейчас всякая болезнь в селезенке. У кого-то исцеляется селезенка прямо сейчас. О Иисус. О Иисус. Медленно.
не смей. Иисус, ты есть царь, царь и Господь, Господь, ты великий Бог. О, Иисус. О, Иисус. О, Иисус. О, Иисус. О, Иисус. О, Иисус. Господь, ты великий Бог. О, Иисус. О, Иисус, ты есть царь, О, Иисус. и Господь. О, Иисус. Ты великий Бог. О, Иисус. О, Иисус, ты есть царь, царь и Господь, Господь, ты великий Бог. О, Иисус, мы любим Тебя. Медный змей, проглоти все. О, Иисус, Иисус, ты есть царь, царь и Господь, Господь и великий Бог. О, Иисус, Он исцеляет тебя. Он освободил тебя. Воздай Ему. Аллилуйя. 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 Ты великий Бог. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, ты великий. Воскликни, аллилуйя! Аллилуйя, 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 ты великий Бог. Аллилуйя! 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 Ты велик! Как прекрасен Ты! Прекрасен Ты, Царь, Царь и Господь, Господь, как прекрасен Ты, как прекрасен Ты, Царь, Царь и Господь, Господь, как прекрасен. О, как прекрасен Ты, Иисус Христос, распятый и воскресший. Иисус, Иисус, как прекрасен Ты. Аллилуйя, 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 как прекрасен Ты.
Аллилуйя, сила и слава, честь и осанна, как прекрасен ты. Аллилуйя, сила и слава, честь и хвала, как прекрасен ты. Аллилуйя, сила и слава, честь и осанна, как прекрасен ты. Аллилуйя, сила и слава, честь и хвала, как прекрасен ты. Аллилуйя, сила и слава, честь и осанна, как прекрасен ты. О, Иисус, ты царь, царь и Господь, Господь, как прекрасен ты. О, Иисус, ты царь, царь и Господь, Господь, как прекрасен ты, как прекрасен ты, царь, царь и Господь, Господь, как прекрасен ты. Аллилуйя, сила и слава, честь и хвала, как прекрасен ты. Аллилуйя, сила и слава, честь и хвала, как прекрасен ты. Аллилуйя, сила и слава, Господь, Господь, прекрасен ты. О, Иисус, ты царь, царь, ты Господь, Господь, как прекрасен ты. Быстро возложи руки там, где у тебя симптомы болезни. И мы сейчас разберемся со всякой укусы дьявола. Быстро возложи руки там, где у тебя симптомы болезни. Если у тебя болезнь находится по всему телу, возложи руку на голову. Если у тебя проблемы с ногами, садись и возложи руки на ноги. И когда мы закончим молиться, ты должен встать и бегать. Если у тебя проблема с глазами, возложи руки на глаза. Если у тебя проблема с зубами, возложи руки на рот. Если у тебя проблема с внутренними органами, возложи руки на животе. Где бы ты не чувствовал симптомы болезни, возложи руки там. Одну руку возложи там, другую руку подними к Господу. Я прошу, чтобы сейчас ты не молился. Ты достаточно молился. Это время принимать. Что бы ни было за проблемой, верь, что Иисус Христос, медный змей, проглотит это сегодня. Что бы ни было за проклятие, верь, что Иисус Христос, медный змей, проглотит это сегодня. Что бы это ни было за зависимость, верь,
что Иисус Христос медлизми проглотит это сегодня. Чтобы это не было за колдовства, верь, что Иисус... Возложите руки там, где у вас симптомы болезни. Если это даже душевные проблемы, возложи руки на сердце. Если у тебя страхи, тревоги, депрессия или что-то еще другое, и ты знаешь, что твоя душа не в порядке, возложи руку там. Возложи руки на свое сердце. Если у тебя духовные проблемы, может быть, тебе постоянно снятся кошмары, возложи руку на свою голову. Закрой глаза. Они пришли к Моисею. И они сказали: помолись Богу, чтобы Бог выгнал этих змей. Моисей пришел к Богу и помолился Богу о народе. И Бог ответил: я приступаю в свое служение ходатая прямо сейчас. Ава, посредством крови Агнца Духа Моим, я вступаю в то место, ходатая исцеления и освобождения. Я вступаю в своем служении Духом. Тот мандат, который ты дали мне от начала, что меня взвать к тебе о народе, что ты ответишь и покажешь недоступное. Стоя в это положение, которое ты дали мне, под помазание Духа Божьего, я поднимаю каждого человека, который стоит на этом месте. Я поднимаю каждого человека, который находится под влиянием моего голоса. Я поднимаю каждого человека. Услышь меня, Господи, услышь. Для этого народа я посвятил себя Тебе. И для этого народа Ты меня позвал в это время. Услышь меня, Господь. Ответь. Ответь мне, Бог. Ибо у этого народа есть проблемы. И ты видишь разные болезни, разные мучения, разные атаки, разные проклятия, разные демоны, которые мучат их. Я стою у подножия креста. Услышь меня, Отец, услышь. Ответь мне ныне. Ответь мне, ибо ты дал мне этот мандат от начала. Поэтому я стою с дерзновением через кровь Иисуса, Духа моим, перед тобой. Я молюсь за твой народ. Ибо ты сказал: идите к Аврааму, ибо он пророк мой, и он помолится, я отвечу. Отец, я стою здесь, перед небом и землей, перед царством тьмы и адом, и перед царством Божьим, перед ангелами Иисуса из Назарета. Я стою здесь, всем телом, духом и душой, всеми жизнями, которые ты дали мне. Я стою здесь, и я взываю к небесам. Отец, услышь меня. Ответь. Если ты помазал меня для служения, я молюсь, чтобы мне ответили сегодня, чтобы ответы стали исцелением в телах этих людей,
чтобы ответ от Тебя стал освобождением в делах этих людей, чтобы ответ от Тебя стали чудеса и знамения в жизни каждого из них. Ответь мне, Ава, исцели Твой народ. Сейчас. Освободи Твой народ. Сейчас. Избавь свой народ. Сейчас. Спасибо Тебе. Исцели их. Сейчас. Именем Иисуса Христа из Назарета, который я служил Духом моим. Ты, Дух немощь, я приказываю тебе, вон отсюда. Всякий дух болезни, я повелеваю тебе, выйди, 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 сейчас, во имя Иисуса, вон отсюда. Ты, дьявол, отпусти наследие Божие. Вон из жизни. Вон от них. Всякая болезнь. Я проклинаю, да засохнет. Всякую немощь. Я аннулирую кровью Иисуса. Всякую боль. Я приказываю исчезнуть. Всякого опухоль, я проклинаю тебя, умри во имя Иисуса. Всякая инфекция, всякие микробы, всякий вирус, всякий грибок, всякий яд дьявола, я проклинаю тебя засохнный во имя Иисуса. Всякий дух колдовства, именем Иисуса из Назарета, я изгоняю тебя прочь. Ты дух колдовства, все, что ты насадил, власть именем Иисуса, я приказываю тебе, вон отсюда, вон дух колдовства, вон, вон отсюда, прочь во имя Иисуса, всякую змею. Умри во имя Иисуса. Всякий скорпион. Вон из тела людей. Вон отсюда. Прочь. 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 Могущественным именем Иисуса. Отец Бог, исцели твое наследие. Иисус, проглоти все, что дьявол насадил в них. Проглоти все. Я повелеваю организмам людей исцелиться. Я приказываю костям исцелись, суставам исцелись. Я повелеваю все, что входит именно в составы головы. Исцелись, мозг, всякая шизофрения, вон отсюда, во имя Иисуса. Всякий приступ, я наступаю на тебя вон, во имя Иисуса Христа. Сила Духа Святого. Я высвобождаю силу Духа по всему залу. Сила Духа, сила Духа, сила Духа. Огонь Духа Святого. Огонь на все тело. Огонь на каждый орган. Огонь на твою кровь. Огонь. Огонь. Огонь.
имя Иисуса. Спасибо тебе, Господь. Спасибо тебе, Господь. Спасибо тебе, Господь. Спасибо тебе, Господь. Спасибо тебе, Иисус. Спасибо тебе, Господь. Сила Духа Святого. Сила Духа Святого. Сила Духа Святого. Сила Духа Святого. Это происходит сейчас. Сила Духа Святого. Начали благодарить Господа. Я услышал, Господь сказал мне, что кто-то имеет диабет на этом месте исцелился. Поднимите ваши руки и начните благодарить Господа. Господь сказал мне, кто-то имеющий болезнь, которая называется диабет, Бог исцелит тебя. Поднимите ваши руки и начните веровать и благодарить Господа. Боль в шее у кого-то ушло. Поднимите ваши руки и начните благодарить Господа. Кишечник у кого-то исцелился. Поднимите ваши руки и благодарите Господа. Я хочу слышать благодарение. Как мы все вместе благодарим. Начали исповедовать свое исцеление. Начали исповедовать свое исцеление. Начали исповедовать свое исцеление. Воистину рана Иисуса исцелен. Воистину рана Иисуса исцелен. Воистину рана Иисуса исцелен. Скажи, я принимаю, что рана Иисуса я исцелен. Скажи, я принимаю, что рана Иисуса я исцелен. Хронический гастрит у кого-то исцелится. Скажи, я принимаю. Скажи, я принимаю. Потому что рана Иисуса исцелен. Хронический гастрит у кого-то исцелится только что. Принимайте, принимайте, принимайте. Подними свои руки. Начали благодарить. Пророчество о своем здоровье. Пророчество о здоровье. Пророчество бессонницы. Кто-то страдал бессонницей здесь. Бог освободит тебя. Начали благодарить Господа. Начали благодарить Бога. Исповедуй. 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 Пророчество о своем здоровье. Пророчество о своем здоровье. Пророчество о своем здоровье. Скажи, рана Иисуса исцелен. Скажи, рана Иисуса исцелен. Скажи, рана Иисуса исцелен. Скажи, рана Иисуса исцелен. Скажи, я принимаю это. Скажи, я принимаю это. Начали стоять за себя, потому что я попросилась. Вы помните, народ пришли к Моисею. Моисей стал и помолился о народе Богу. Бог ответил. Бог, когда мы молимся, Он отвечает. Он ответит тебе. Я донес твою молитву до небес. Бог ответит тебе. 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 Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Поднимите ваши руки, благодарите Его. Начали исповедовать. Начали отрекать, скажи, это уже не мое. Потому что мне и змей высосали все. Это уже не мое. Я этим больше буду страдать. Все, покончено. Начали пророчество в себе. Верь. Начали веровать. Начали веровать. Исповедуй это. Во имя Иисуса. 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 Человек, который имеет боли по всему телу. Боли, какая-то боль у тебя передвигалась. Сегодня болит эта часть. Послезавтра эта боль приходит в другом месте. Послезавтра эта боль приходит в другом месте. И ты не можешь знать, что это за боль. Бог исцелит тебя. Бог исцелит тебя. Это боль, которая передвигалась в своем теле. Бог исцелит тебя. Сила Духа Святого на тебя сейчас. Бог исцелит тебя. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Поднимите ваши руки, благодарите. Продолжайте благодарить. Дайте Богу работать дальше. Дайте ангелам Божьим служить вам дальше. Написано, когда Иисус молился 40 дней, когда Он постился 40 дней, когда Он закончил, как-то Он закончил молиться, ангелы приступили, начали служить. Ангелы начали служить к концу молитвы. Это ответ от Бога. Стой там и начни принимать. Потому что сейчас работа ангелов включается. Как только я закончил, все, Бог начал реагировать. Работа ангелов начинается. Позвоночник у кого-то исцеляется. Принимай, принимай, принимай. Принимай, принимай. Работа ангелов начинается. Работа ангелов начинается.
Работа ангела начинается. Работа ангела. У кого-то есть заболевание в крови здесь. Бог исцелил твою кровь. Работа ангела начинается. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Если ты сидишь, у тебя были проблемы с ногами, ты возложили руки там. Я повелеваю ногам начать двигаться. Я повелеваю суставам стать здоровым. Начните делать то, что не могли делать раньше. Пробуйте свои ноги. Пробуйте свой спину. Пробуйте свою шею. Потому что сила Божья, работа ангелов начинается. Я высвобождаю работу и служение ангелов на всякого человека. Принимайте, принимайте. Пока ты делаешь это, исповедуй, что рано Иисуса я силен. За меня молились молитвы веры, как Бог ответил Моисею, как Он отвечает нам сегодня. Принимай, принимай. Твоя спина исцеляется. Я выселяю силу Бога на тебя. Принимай. Будь исцелен во имя Иисуса. Будь исцелен. Могущество имени Иисуса. Принимай, принимай, принимай. Принимай, принимай. Принимай, принимай, принимай. Это происходит. Это происходит. Я также узнаю, что есть человек здесь, которые снились какие-то сны, сновидения, где этот человек видел змей во снах. У тебя были сны, где ты видел змей. Господь освобождает тебя во имя Иисуса. Если такой человек есть на этом месте, который видел змей во сне, подними свою руку, потому что Господь освободит тебя сегодня. Если ты видел змей во снах, ты спал и во сне тебе снится сон. И это было не один раз. И ты часто видел змей во сне. Если есть такой человек здесь, подними свою руку. Аллилуйя. Если есть такой человек здесь, подними свою руку и входи сюда быстро. Человек, который не один раз или два видел сны, и во сновидении ты часто видел змей, входи сюда. Сегодня день разборки со змеем. Подождите, я не сказал, чтобы люди вышли для молитвы. Я не зову людей к молитве, я за вас уже помолиться. Но я говорю другое. Человек, который часто во сне спит и во сне часто видит змей разной формы. Только такой человек может сюда выйти. Потому что у меня есть особый разговор с тобой. Поэтому, если вы просто вышли для молитвы, можете идти на месте. Потому что за вас уже помолились. Я говорю о змее. Пожалуйста. А еще все вам снили змей часто. Так, стойте вот тут. Стойте вот тут. Вот. Вот так, будьте вот там. Ходите сюда, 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 сюда. Впереди. Мне привлекло более такое внимание вот этой системы прежде всего. Как тебя зовут? Действительно ли бывало такое, что ты спишь и во сне ты видишь во сне змей? Это был только один раз? Много раз. А что делали эти змеи во сне? Хорошо, подними свои руки. Ты в церковь ходишь, да? Слава Господу. Подними свои руки. Сегодня Господь освободит тебя. За тебя уже молились именно против всего этого. Вначале как будто бы эти сны как бы прекратились, а потом резко опять ты видишь такой же сон. Я правда говорю, да? Потому что в вашей семье кто-то из ваших родных были связаны с колдовством. Это колдовство было нацелено на то, чтобы убить некоторых людей. И в вашей семье то, что ты уже уверовал в Господа, Бог высвободил ограду. Но это проклятие колдовства не было разрушено.
Simona Mura Solutioneta. Imena eta praglate kadastwa Priscila da Valencia, paita bom davanti me возможно, что ему дуhu видит эти атаки. Эти атаки, которые были как дух колдовства, которые должны были принести болезни и проблемы в твою жизнь. Поэтому это дух колдовства выражено было через СМИ. Это были атаки колдовства через СМИ. И сегодня простите ваших сюда, пожалуйста, это молодая девушка. Спасибо тебе, Иисус. Она уже не виновата. Она не будет отвечать за грехов предков. Вон отсюда! Отставь ее! Власть именем Иисуса, всякий змей, высланный колдовства, наступай на голову, вон отсюда!